на данный момент я могу с уверенностью сказать, что милиция сделала все для того, чтобы обеспечить спокойствие и безопасность граждан. Подсчеты еще идут, мероприятия проводятся. Вот. Но основную задачу на сегодняшний день мы выполнили, выполнили успешно. Ну, кроме того, хочу сказать, что помимо задач, связанных с обеспечением выборов, с охраной участков дельниц, вот милиция э, не была в стороне от выполнения своих прямых и обязательных задач. Значит, э, целый ряд преступлений раскрыто в период, в период проведения выборов, в день тишины и в день выборов. Это связано с преступления против и, и, различного характера, имущественное преступления. значит, в том числе раскрыто одно резонансное убийство. Вот я хотел бы тоже вам об этом сказать. В Баштанском районе значит, обратился директор фирмы о том, что он обнаружил труп своего сына с телесными повреждениями головы. Значит, э, имели место признаки криминального правонарушения части 1 статьи 115 убийства умышленное. После проведения следственных действий значит, и получения результатов экспертизы, значит, скорее всего, что будет переквалифицировано на часть вторую, вот, которая предусматривает пожизненное заключение. Значит, что хочу сказать в этой связи. Здесь очень оперативно сработали все службы. Вот, от оперативной группы райотдела до управления розыска областного аппарата. Проведены были необходимые технические, в том числе негласные мероприятия. Вот, и к концу дня, во-первых, была определен, определена группа подозреваемых, и к концу дня задержан непосредственный исполнитель этого преступления. В общем, в двух словах, украли 4 килограмма медной проволоки. Вот я обнаружил э, сына директора предприятия. Вот они ничего лучше не придумали, как разбили ему голову. Конечно, картина была жуткая. Стены вот в крови. Человек уничтожен, до, скажем так, голова разбита до неузнаваемости. Но, тем не менее, на сегодняшний день это преступление раскрыто. Вот, и я могу сказать, что это ну, очень Одно из самых удачных раскрытий, вот, зная тот перечень мероприятий и ту работу, которую проделала группа, поступила жалоба от кандидатов в депутаты о несвоевременной реакции работников органов внутренних дел Первомайска, в том числе и начальника райдела, который по прозвучавшей информации прибыл к месту происшествия, вот, к месту пожара штаба кандидата в депутаты Капуцина Василия Николаевича, вот прибыл спустя полтора часа. Значит, проведена служебная проверка. Вот я сегодня могу значит, ответить на все вопросы, опираясь на материалы этой проверки. В ходе службового расследования установлено, что 23.10.2014 року об 11.59 по телефону спецлинии 102 до черговой части Первомайского МВС, от оперативного от Первомайского Служби надзвичайних ситуацій. Значить, надійшло повідомлення, повідомлення про пожежу у будівлі номер 73 по вулиці Булгакова у місті Первомайську. На місце подій оперативна група прибула о 12.10. Начальник відділу міського БДР разом зі своїм заступником начальником громадської безпеки, майора міліції Зарічним, прибув на місце події близько 12.20-12.30 порядок та хронологію дій працівників Первомайської місьвідділу МВС в області, які вони зазначили в своїх письмових поясненнях, підтверджує відомості реєстратору мовної інформації Марш, відомості журналу єдиного обліку та матеріалів кримінального провадження, розпочатого за ознаками злочину, передбачено статтею. Часлено друга статьи 194. Ну, в общем, по хронологии получается, что противники СМИ прибыли на место происшествия даже раньше, чем, чем туда за 10 минут после поступления сигнала прибыли МЧС. Вот это что касается информации, о которой я обещал вас проинформировать в связи с заявлением, поступившим в присутствии заместителя министра. Вот. Единственное, что у меня есть. Вот учитывая, что. У нас таки, нормальное есть понимание со средствами массовой информации. Вот я всегда расценивал и расцениваю вас как помощников вот, в получении информации. Есть пожелание и <coughs> просьба. Вот, прежде чем ситуацию, скажем так, переносить средства массовой информации вот, с целью оперативного влияния и реагирования вот, или до того, потому что я понимаю, так что на это требуется определенное время. Значит, не, не, не бойтесь, не стесняйтесь и не сочтите за труд, звоните в 102. Очень много обращений после того, как мы начинаем на них реагировать, увидев информацию в средствах массовой информации, к сожалению, теряют э, свою актуальность, потому что для того, чтобы любое проваджение вот, э, начать по любой информации, в том числе со средств массовой информации, нам необходима доказательная база, необходима фактура, фактаж. Вот, и Необходимы лица, которые в вашей информации обозначены и указаны.